Значит, под салютом надо признавать, что друг любви. Пацаны, обнимите свою вторую половинку и скажите ей: я люблю тебя. Я люблю тебя, дорогая моя жена Вера. А что имею право? Я люблю тебя, моя семья. Я люблю тебя, Большой Петропавловск. И ты есть моя семья!
возвращения. Сегодня ведь праздник у нас с тобой. С днем рождения, любимый Петропавловск. С днем рождения, любимый город! Руки еще разок!